У нас есть время еще показать клинический случай просто расчет. Yeah. Ага, мы, Ага, ну тогда мы yeah. не будем yeah. вообще yeah. показывать. Yeah. Просто мы не будем там под, под наркозом yeah. живой, под анестезией yeah. человек лежит. Тогда yeah. может две минуты или yeah. yeah. как? Все. Yeah. But if you don't have time, we will give it to the media and to, uh, to ask them some questions to you. So, what would you like to say? We can show you live stream, uh, the uh, live stream of the uh, treatment process. And uh, I, I would like you to introduce our uh, assistant of uh, dental uh, unit uh, therapeutic uh, dentistry natalia uh, she's our uh, teacher as well and uh, she would like you to show how uh, or to present how we use equipment uh, not only as uh, as for, for for treatment but also in uh, uh, with educational purposes uh, А с помощью современных технологий мы можем совершенствовать обучение начинающих докторов, также докторов с достаточно большим опытом лечения. Вашему вниманию предоставляется... Вашему вниманию предоставляется... Сейчас не Я не совершенно если вы задавали, но вам придется делать паузу, Хорошо, спасибо. Вашему вниманию предоставляется клинический случай лечения 20-летнего пациента. Для составления плана лечения обязательно является 2 d

Uh, no. обязательно перед операцией имплантации является ликвидация очагов инфекции, кариозные зубы, заболевания парадонта. Именно сейчас мы можем наблюдать за работой врача-стоматолога и ассистента. Mm -hmm. На этапе восстановления кариозно-разрушенного зуба, что мы можем сейчас наблюдать, именно восстановление и моделировка бугров, фиссур и анатомических структур зуба. Uh, we we'll see here the preparation of the cavity, uh, the teeth is uh, being filled, and uh, tubercles and fissures are being modelled. This is the final stage of uh, light curing of the uh, composite material. что свидетельствует о том, что работа врача-стоматолога завершена по восстановлению кариозно-разрушенного зуба. Это is the evidence that the dentist has finished и восстановление и и что дает возможность показать молодым докторам, студентам и также опытным докторам, как проходит этап операции, восстановления, моделировки. Точно так же мы можем проводить и трансляцию операций по имплантации, по лечению заболеваний парадонта, точно так же по реставрации, по реставрации. And not only students with experience, but dentist can follow all the stages of modeling, uh, filling, printing, implanting, and, and uh, uh, other activities associated with the dentistry. Thank you, Natalia. So uh, this is all uh, happening uh, uh, thanksfully to the uh, Japanese government and uh, to the NDP. Uh, we are, it's very beneficial to to, to use this you okay, so, yeah. mm -hmm. mm -hmm. so, if you could just stand up and say mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm.